Люди, вооружені і техніка. Найголовніше, що було. І було чим стріляти. У мене на позивний йде матіс, посада з роти. Це старший механік водій. Дивимося повністю в повністю всю ходовку, гусеницю, катки. Дивимося моторний ацік. вообще ничего там не протекает. Ну, если масло потекло чисто топливо, находим сразу устраняем. Самое главное, это гребни, бинокли на узкие. Мышки пишется 39, но ну, полностью угруженный с боекомплектом, то выходит где-то примерно 41. План. Так же самое, как и легковой машины. Только в легковой машине руль, а тут рычаги. Ну, Разницы особо нету. Все то же самое. Сцепление, коробка, газ, тормоз. Главное слушать команды командира там. Это самое главное. Трошки ошибиться, и все, экипажа нет. На спидометре показано 60, но 60 мы не ехали. Это точно. По такому болоту ее так не разгонишь. Последний раз выезд был хороший, быстро отработали, напрямую выезжали и очень быстро текали. Наступали наши. Мы помогали пехоте, ну, помогали зайти на позицию до наших врагов. Мы напрямую заехали. Пока мы работали, пехота сразу заходила. Мы ну, о таком вообще не думаем. Мы выезжаем с пустой головой, ни о чем не думаем. Но если о чем-то думать, начинается сразу тревога, переживание, нервничать. И начинаются ошибки. Но ошибки делать нельзя.